По состоянию вот машины мы пытались этот маркер стереть, ну и спиртом пробовали. К сожалению, вот, надо очень долго, наверное. Так, значит, здесь открывается вот эта часть сверху. Дверца это тоже открывается. И здесь вот тоже как комнатка идет. Вот такой вот телевизор. Здесь вот или вешалочка, или душ, что-то такое, лестничка. Здесь тоже все раскладывается. Вот такая вот лестничка вниз спускается. Носилки есть. Вот, очень интересно. Пластик вот пожелтевший. Это тоже, чтобы можно было вот так вот выставлять, держать. Вот оно сюда вот так вот. Заезжать удобно было, ставить, допустим, сюда. Так, что еще там наклеечки, там вот вверху еще какая-то комнатка. Так, спереди вот оно все так удобно складывается. Спереди вот дверца открывается, здесь такие специальные крепления, чтобы держать водителя. Вот здесь вот была наклеечка. Тоже открывается дверца. Вот здесь вот окошечка не хватает. Колеса тоже, этот наклейка получается прорисована маркером. Здесь вот видно, как пожелтел пластик. Ну, сама машина качественная, хорошая, прочная. Продажа будет набором именно с этой штучкой, потому что эта штучка была здесь внутри, и с фигурками. Вот куколка, это девочка и несколько фигурок. Вот это будет полностью продажа.